Эти копеечные капельки настолько эффективны, не ниже каких-то лекарств. ЭПАМ 900 подойдет сейчас в сезон простуд, при кашле, насморке и для профилактики вирусов. 31 поддержит суставы, облегчит воспаление и боль, а также укрепит защитные силы организма. 44 поддержит сердце и нормализует давление, а также способен снизить уровень холестерина в крови. Эти ЭПАМы на основе растительных компонентов, маточного молочка, прополиса и экстрактов растений. По всем вопросам для заказа пиши в личное сообщение.